Короче, 16 мая. Мы начинаем путешествие на этом маленьком космическом шатле. И с нами летит чемодан из Казантипа. Летим мы в Кировоград сегодня. А пока мы вот тут еще в Запорожье. Утро. В общем, все клево. Неприкольно, прикольно. Очень мало дырок. Я не знаю, как это назвать. Это обрывы, обрывы, которые на дороге. Но я думаю, мы доедем, если у нас не отвалятся колеса, конечно. Ребята, я должен сказать, что Кировоград пока превосходит все ожидания. Ну просто это миловидный, чудесный маленький городок с большим количеством архитектуры на богатых старых зданиях. И вообще очень здорово. по набережной Кировограда и В общем от всей души ставим этой набережной минус ничего в ней привлекательного к сожалению нет разбитый асфальт разбитые загородки ну, река Ингул находится в мелководье сейчас очень такая кажется маленькой маленькой несчастненькой но вполне возможно она когда-то бывает глубокой вот. Ну как-то так. Здесь больше печально, чем радостно. Мы в дендропарке Кировограда. Здесь охеренно. орбита ест вата. Мне кажется, у тебя борода выросла. из Кировограда была очень утомительной и очень некачественной. Нашим коммунальщикам и дорогостроителям огромный привет, потому что хреново ездить на машине по таким дорогам. Но сам Кировоград очень симпатичный.